Сегодня хочу вам показать суперфильм о том, как началось строительство Вихляндии. Вот этого сказочного уголка страны Вихляндии, у дома музея Арбитона, где разрешено делать все. Вот хозяин прогрессивный, очень интересный человек со своими взглядами на жизнь. И вот он жил, и к нему попал в плен скульптор Колесников, его семья Колесникова. И он говорит: сделайте мне что-нибудь. А что? Ну, говорит, сделайте мне, оформите баню. Вот фильм будет про вот эту баню. Ну, я часто ее показываю, а внутри давно не показывал. Ну, есть где-то про нее внутрянка. Но я покажу, что стало там спустя 10 лет с этой баней. Вот глядите, вот это, давайте считать деревьям этим 10 лет, 9 лет, 10 лет. То есть вот это 10 лет назад я им сделал вот такой конек и оформил вход в баню. Ну вот этот, где сюда не было захода, вот так выглядят ступеньки, по ним ходят. Ну и вот смотрите, что стало с баней и как она выглядит спустя 10 лет. Смотрите, как выглядит здесь вот окна, рама. Ну, я уже показывал, здесь были дырки, я их бетоном заделал. Вот кому интересно, вот он прекрасно, бетон дружит с деревом. Вот оно стоит уже 10 лет, ни щелей, ни дырок, ничего. Вот видите, и здесь все заштукатуренное, и все держится. А посмотрите, какие двери здесь. Это произведение искусства. Смотрите, какие круто. Представляете, вот двери. Ну, не двери типа дверей, но ничего они не закрывают. Зато красиво. Ну, что вы хотите, красоту или беленькая, чистенькая, евро и оптимально. Вот смотрите, здесь тоже двери. Ну, эти двери чуть-чуть закрываются на такой замок. А это у него парилка, как бы, баня, это же надо, чтобы топить. Вот смотрите, это тоже бетон. Это я делал 10 лет назад, оформил, сделал камень, покрасили. И вот так оно выглядит. Ну, дрова топится, боюсь, чтобы ничего не загорелось, топится. Баня топится, очень хорошо в ней купаться. Мы часто купаемся. То есть это ж как в церковь сходить, понимаете? И вот смотрите, вот такая входная группа. Там, смотрите, как грамотно сделана баня. Развязка, такой коридор. Коридор идет в парилку. Сейчас вам парилку покажу. И вход, вот видите, здесь купаться, что-то это не прижилось. И, грубо говоря, продумана комната, тоже здесь должны быть и душевые, и ванные, туалет есть и есть. Дело в том, что есть много других удобств в этом доме, в доме, и как бы это осталось на таком вот уровне. Смотрите, главное я вам покажу. Главное в бане это парилка. А парилка выглядит вот так. Эту парилку тоже я оформлял, делал вот такие досточки, смотрите. Пахнет великолепно. Если присмотреться, там фольга, алюминия, видите, чтобы инфракрасные лучи не уходили. Видите, где-то пакли вылазит. Не знаю, потолок я делал или не делал. Наверное, не делал, потому что тогда бы я бы задел. То об стены, видать, мы обшивали. Забыл уже. И вот смотрите, в чем изюминка. В том, что под лавками нету дырок. То есть я объем воздуха убрал. И отсюда и получается... топить меньше надо. И вот смотрите, шедевр этого Арбитона, это вот такая парильщик. Смотрите, не знаю, видно его или нет. Наверное, надо прожектор взять. Вот такой чертяка. Он добренький, он парит и жарит здесь мальчиков и девочек. Смотрите, у него такая пика, ширь. То есть вот тоже ему 10 лет. Вот, конечно, многие скажут, что я там... Как можно в бане, черт, а что он не может жить? Пекло здесь, все, вот он грешников здесь моет и очищает. Нормальная работа у него. Вы что считаете, бес это плохо? А кто ж тогда грязную работу будет делать? Значит, ангел это хороший, а черт будет жарить и парить грешников, это плохо. А кто ж тогда будет этим заниматься? Ангела? Нет, черти тоже делают свою работу. Вот он в бане чистит, очищает души вот этих плохих грязных мальчиков и девочек. Шучу, конечно. Просто вот захотел и сделал. Просто никто больше не разрешал мне чертей делать в бане. Вот такая вот провокация. Есть он живет и никому не мешает. Смотрите, видите, вот так он бетон, пожара. Смотрите, все это работает. 10 лет он здесь живет.
Ну, сейчас выйду сюда, и вот, глядите, самое главное, что у нас здесь находится. Ну, может, хватит сейчас проводов. Здесь сейчас я посвечу, попробую. Не хватит. Ладно. А это такая, как бы, ну, предбанник или что там, или зала. Ну, такой домик. Смотрите, сколько здесь добра. И часы такие вон деревянные. И много здесь всяких сувениров. Вон, и это жучки, паучки. И раньше спортом. Здесь был спортзал. Сейчас он в другом месте. Смотрите, сколько картин интересных. И рыбы, дерево, все, смотрите, шедевры. Ну, уже просто места не хватает. Будем мы делать Третьяковскую галерею, где попытаемся это расположить. Смотрите, какие вон интересные картины. Девушка там что-то кушает, худенькая. Что ж она кушает, если она такая худенькая? Ну и вот из этого вот камина началась страна Вихляндия. То, что первое я здесь сделал, я сделал такой вот камин. Ну как, я не сделал, я его оформил. Не знаю, видно или нет. Я сейчас чуть-чуть дальше отойду. То есть, видите, расстояние мало. Ну вот, смотрите, там была топка. Я ее просто камнем оформил. Ну, даже, я, кажется, помню, $400, мне кажется, он дал за эту работу. Это нереальные деньги. По тем временам за такие маленькие работы никто мне не платил. А здесь вот заказчик смог рассчитаться и без проблем. И смотрите, вот эти куколки. Вон там, смотрите, тоже колдуны всевозможные. И он красавицы, и баба-яга. И вот смотрите, котики, подушки. Здесь вот такой вот диванчик. А здесь, смотрите, какие сувениры. Смотрите, и слоны. И вот, то есть, ну, хозяин занимается сувенирами и коллекционирует их. Ну, у него сувенирный магазин. И очень любит дерево. Смотрите, кресло-качалка какая. Просто произведение искусства. Смотрите, стол шикарнейший. Смотрите, все это с дерева. Посмотрите, какая великолепная работа. Посмотрите, вон рога какие-то. Даже не знаю, сколько эта хрень стоит. Смотрите, все, рога лося. Целого лося завалили, чтобы сделать такую работу. Ну и вот, я дедушку сделал, который любит бабушек. То есть, вот, он купается еще в силах. И тоже у нее есть свое место в этом доме. Смотрите, это тоже стол. Ну, смотрите, какие картины по бокам. Не знаю, как я туда подойду или нет. Вот так я поставлю. Попытаюсь подойти поближе. Вот смотрите, тоже какая-то инкрустация. То есть хозяин любит очень красивые вещи. И вот так эти картины везде коллекционирует. И он еще любит спорт. Вот не знаю, как это видно или нет. Вот любит таких культуристов. И сам зимой, ему 60 чем-то лет, он купается, не пьет, не курит. И следит за собой. И моржует. Представляете? Не в койке теплой лежит, а идет и прыгает в холодную воду, потом куда-то бежит. Не знаю зачем, но вот так он понимает. Ну, вот такой хотел вам показать фильм. Вот смотрите, вон и котики, чашечки расписанные. И вот, видите, вот такая вот вся у нас история. То есть он, на втором этаже идет сейчас строительство, себе дом делал. Ну, потом отдельно я вам покажу, как все это будет выглядеть. Вот смотрите, тоже, смотрите, какие доски, роспись. Может, это моя дочка рисовала, я уже не помню. Ну, то есть подарки делали, не знаю, что-то забыл уже. А вот видите, и охотничья тематика, куча картин, уже их хранить негде. Мне надо построить будет такую маленькую Третьяковскую галерею, как я говорил, и выставить на обозрение. То есть вот такая вот баня. Все, не хватало рук показать, я вот показал вам, как она выглядит. Видите, и здесь вот и баба-ёшки, куколки везде, куда ни кинься. Вот смотрите, и здесь баба-ёшка есть, смотрите, видите, и она живет. Там вот эти ангелочки, сейчас еще выйду, покажу. Видите, что снаружи, обойду баню. Раз уж камера хватает мне сил, у ней батарейка держится или там. И вот, смотрите, баня вот такая, видите, там птицы все повыдергивали. Я уже делаю реконструкцию, я эту баню закидаю бетоном. Я закидаю бетоном, смотрите, вот так идет работа.
Скажи, скажи. Ну, вот смотрите, баня идет вот так оформление, здесь будет гостевой домик. Ну, я долго не буду вам здесь показывать, покажу, смотрите. Здесь идет уже по новым технологиям, все с пенопласта, не с дерева. Понятно, сейчас скажут, да, баня должна быть деревянная. Ну, если она дырявая вся, что она должна деревянная? Закидаем с бетоном, внутри будет дерево. Уже есть 10-летний опыт таких домов. И вот, смотрите, идет оформление. Здесь душевая ванная, вот такой будет. Ну, со временем покажу, что с этого получится. Больше фильм о том, как внутри баня устроена. Ну, вот решил вам показать, как баня сверху устроена. Это вот реконструкция бани идет. Мы делаем гостевой домик. Нам где-то жить надо. Уже мы десятилетия здесь работаем. И приезжаем, как бы уже... Это Россия. Здесь дают возможность... Жить, бери, живи, не хочу. Вот смотрите, а это баня сверху. Видите, уже деревья там сгнили, бревна. Ну, будем что-то делать. Ну, окна все оставим как есть. А видите, по бокам черное, это бетон, который 10 лет оформлено вот это окошко. Там были дыры, я их заделал. Прекрасно бетон и дерево дышит. И вот такая вот как бы у нас ситуация. И внизу тоже тар-бетон, который оформили этот дом. Ну вот, смотрите, вот пристройка будет, я крышу уже сделал, соединим с этой баней. Ну, я, может, подумаю оформление, чтобы оно как бы под бревна было, ну, чтобы, ну, не разрушать, не делать его современного, а какое-то сказочное, фэнтезийное будет. А это, смотрите, под баню делается такой котел. Здесь можно будет борщ с людей сварить, надо досок побольше и желающих, кто хочет в этом котле попариться. То есть, ну, эта тема развивается, мыться, купаться. Вот смотрите, идет уже черновая, сеточка обкидана. Ну, буду показывать, это отдельный фильм, что происходит с баней. А это я вам хочу показать деревянный дом, которому, наверное, лет 70. Ну, это новая пристройка, ну, суть вы поймете о чем. То есть вот этот дом, в котором я сейчас живу, старый дом, ну, его надо делать демонтаж, и поэтому, как бы, мне приходится баню достраивать, модернизировать и делать над баней дом. Ну, вы поймете, о чем речь. Вот этот дом 10 лет назад, я его оформил. Он полностью сруб, черный, деревянный. Я его показывал вам. Ну, смотрите, сейчас осень уже, трава, как говорится, вся уже начала опадать, и дом видно, а то он зарос, его к нему подойти. Вот посмотрите, вот это арбетон, или как, просто цемент-раствор, декоративный камень. Ну, арбетон, красивое слово такое. Вот этому 10 лет. В 2010 году я за штукатуру набил гвозди, кинул сетку и просто поштукатурил этот дом. Вот 10 лет спустя он прекрасно стоит. Там сгниет, не сгниет. Да хрен его знать, сгнил он там или нет. Ну, в этом доме тепло, где раствор есть. И, понимаете, когда будет демонтаж, я покажу, что стало с этими бревнами спустя там 10-12 лет. Когда мы будем его ломать? Когда если я построю тот дом, мы этот сломаем, и я построю здесь новый дом. Вот этот дому, ну, я не знаю, лет 70, не знаю, в каком 60-м году его построили. Он страшный, черный был. Я его забетонировал. И вот смотрите, ни одной ни трещины, ничего. Вот все стоит. Стоит. Ну там полы, конечно, через полы мыши и лазят. Там такие мышаки живут, что... Ну, потому что, а вот через стены они не лазят. Смотрите, вот вам окна. Вот смотрите, все это стоит, я вам специально вам показываю. Вот здесь невозможно было пройти. А сейчас уже видно, видите, вон все, уже октябрь 20 и вот и видно, что творится здесь с этим вот арбетоном. То есть за ним находится просто деревянный сруб. Вот баню тоже найдем. Просто надо найти, как оформлять. А здесь, видите, доски обыкновенные. Я даже не знаю, как зимой минус 30, как его можно натопить. То есть у меня дома метровые стены, а здесь 20 сантиметров стены. Ну, вот такой вот фильм про баню. И потому что всем интересно, а что происходит. Вы там что-то оборвалось, я смотрю, доска упала. Что происходит с домом деревянным, который надо ремонтировать? Ну, откровенно, я даже не знаю, зачем его ремонтировать. Ну, как зачем? Ну, жить негде, надо ж жить и как бы мы приехали и уехали. А хозяину вот построили хороший дом, и он в нем живет. Ну, теперь хочет уже поменьше, это, говорит, большой, хочу чуть-чуть другой, и я ему рядом построю новый дом. Ну, вот такой вот длинный фильм получился. Но я думаю, людям будет интересно, все-таки он реальный дом. А этот дом
сделаны из газосиликата. Два газосиликата, между ними, между стенами двойная, ну как бы, ну кирпич называется. Только между два ряда кирпича газосиликата, между ними находится воздушная прослойка 10 сантиметров. И между этой прослойкой находится фольгоизол. То есть он теплый, большой теплый дом, и его натопить просто ну, легко. Потому что он грамотно сделан, ну и поштукатуренный, ну это декор. Он к дому никакого не имеет. А значит, вот дом из бетона. Да не из бетона, он газосиликатный, современных материалов. Внутри гипсокартон, ну просто оформление. Ну, есть кому интересно, там есть много оформления. То есть он как дворец сделанный. Ну, суть в том, что там везде потолки, они гипсокартоновые, а стены газосиликатные. Вот и вся история. А снаружи он просто сделанный, вот как бы арматура, сетка и вылеплены такие деревья, просто поштукатуренный дом. Ну, кто-то ровненько, а мы здесь криво-косо сделаны. Это, конечно, провокация. Ну, а кому нужно, как я могу конкурировать, если я буду все ровно и делать красиво, как все делают. Ну, я вот выбрал вот такой, будем, интересный подход. И у меня есть свой заказчик, который дает мне десятилетием работать, ему это нравится. Я помогаю ему тратить его деньги. То есть вот такая вот фильм. Ну, покажу вам, думаю, может кому-то будет это интересно. Потому что много вопросов, как сделать, как деревянный дом, как вот баня. То есть вот, ну вот так, взял, да, закидал его, да. И жизнь человека такая короткая, что бревна переживут больше, чем человек проживет. А через 10-20 лет будут уже другие понятия, другие технологии, и люди будут, может, с пластмассой все это будут делать, а может, вообще ничего не будет делать, будут в палатках жить. Но это уже как бы другой фильм, другая сказка, а здесь вот в параллельном мире люди живут вот так.